В России угарный газ занимает второе место в структуре причин смертности от острых отравлений. На территории страны это от 11 до 58% всех отравлений. Сегодня специалисты «Газпром» газораспределения Назрань провели познавательный урок для школьников 17-й средней школы. Проблема наболевшая. Врачи детской республиканской больницы бьют тревогу. С начала отопительного сезона уже 30 случаев отравления, причем все дети. Подробности у Зелимхана Калоева. Мы приближаемся к заполярному газовому месторождению. Прямо под нами комплекс добычи и подготовки природного газа. Секреты природного газа – это история о том, как добывают газ, как он попадает к нам домой и сколько важных дел помогает сделать. А самое главное, через этот мультфильм ребята учатся безопасно и бережно использовать газ. Сразу после показа специалисты начинают разбирать этот вопрос с детками детально. Когда работают газовые аппараты, нельзя оставлять их без присмотра. Вот чайник закипел, мама ушла, он раз и затушил. Утечка газа. Нельзя оставлять. Вам нежелательно пользоваться газовым прибором. Эти дети намного смышленнее, чем некоторые взрослые. Отвечают, заваливают вопросами, а порой лучше любых газовиков могут рассказать о последствиях и правилах, которые нужно соблюдать. Вы снимали братьев и сестер, и нужно открыть окна и двери. Надо открыть окна, не включать и не выключать свет. Так. Надо выбежать из дома и позвонить. Сложить мокрый платочек и выйти на улицу. При отравлении угарным газом человек испытывает слабость, головокружение, тошноту и рвоту, а также не может сконцентрировать внимание. При этом достаточно несколько раз вдохнуть угарный газ, чтобы потерять сознание. Тихая смерть без цвета и запаха. Главная опасность в том, что опасность не ощущается. Специалисты объясняют, что почувствовать газ можно, когда его в ограниченном пространстве накопится уже достаточно много. Небольшие утечки можно не замечать долго. В этом и кроются риски. Это мероприятие делается не для галочки. Каждый ребенок может оказаться в экстренной ситуации, растеряться и просто не знать, как перекрыть даже элементарный краник. Ежегодная специальная пропаганда с начала отопительного сезона уже охватила более 1000 детей. Но это далеко до предела. После прохождения курса каждый учащийся получает звание агента домашней безопасности. Аушев Алихан. Звание агентом домашнему безопасности. Он будет сейчас все знать и говорить, как вы себя зовут, да? Молодец. Так легко, как с детьми, со взрослыми получается не всегда. Для предотвращения несчастных случаев специалисты «Газпрома» проводят подворовый обход в частных секторах, ведут агитационную деятельность и призывают одуматься и обезопасить себя и родных. Сделать это совсем несложно. Достаточно заключить договор о техническом обслуживании. Стоимость несоизмеримая с человеческой жизнью. Пытаемся довести через детей до их родителей, как говорится. Некоторые родители как бы не понимают, да. Но вот на прошлой неделе у нас пример был. 3 раза у нас был выезд по отравлению. Отравление именно от угарного газа. Тем временем врачи бьют тревогу. С начала отопительного сезона уже 30 случаев отравления угарным газом, причем все дети. Только за минувшие выходные за помощью в детскую республиканскую клиническую больницу обратились родители 10 несовершеннолетних. Состояние оценивается как средне-тяжелое этих детей. Отопительный сезон продолжается, и до 15 апреля может произойти все, что угодно. И хотелось бы обратиться к нашему населению, чтобы очень серьезно относились к отопительным приборам, газовому оборудованию. Почему? Потому что угарный газ не имеет цвета и нет ни запаха. И обычно люди не понимают, что происходит. Причины по-прежнему одни и те же. Неправильная эксплуатация газового оборудования, печки-буржуйки, газовые колонки, установленные в ванны. К счастью, пока летальных случаев не зафиксировано. Однако, если не быть осторожными, на следующий день можно просто не проснуться. Зелимхан Калоев, Магомед Белакиев, Новости 24.